Клава Безверхова протестует против нахождения Кати Гориной с бабушкой на поляне, тем более, что и сама Горина уже не слишком рада заселению родственницы с 2 собаками и котом. Бабушка Кати Гориной считает, что Алексей Безус виноват в неудачах ее внучки. Пока зрители Дома-2 обсуждают встречу Кати Гориной с Сергеем Хорошевым, когда она светится от счастья и радости. В реальном времени защищает на поляне Дома-2 свою внучку ее бабушка, уже на правах члена дружного коллектива участников. Поскольку в ходе естественного отбора, если верить новостям от сотрудников Дома-2, было 4 круга голосования. Бабушка Кати Гориной предложила выгнать Алексея Безуса, которого она винит во всех бедах своей внучки. Подозревает, что именно Леша довел ее любимицу до такого состояния, что она не знает, что творит. Или дело все-таки в другом. Пытается таким способом она убрать Безуса, которого не было на поляне. Он празднует день рождения дочки в Губкине. В итоге крайней осталась для бабушки Кати Гориной Вероника Михайловна, как она смела голосовать против ее внучки. Выяснилось, что приготовил Алексей Безус к своей победе в конкурсе на проекте «Дом-2». Пока на поляне Элина Рахимова и Тигран Салибеков ссорятся из-за предстоящего полуфинала конкурса «Открытие года». Третий из конкурсантов Алексей Безус тихо и планомерно готовит всем сюрприз. Отправившись в гости к младшей дочке Афине и ее маме Татьяне Репиной, Безус не только с увлечением играет роль отличного любящего отца, но и внезапно заговорил о том, что дети должны расти в полной семье. Поздравив девочку со 2-м днем рождения, Алексей Безус все-таки пытается уговорить Таню Репину ради дочки помочь ему с поддержкой в конкурсе на реалити-шоу «Дом-2». Статус полной семьи может стать козырной картой Алексея Безуса, ровно как и поддержка Татьяны Репиной с девочкой на руках. Осталось только уговорить саму Татьяну, у которой много обид накопилось и на телепроект «Дом-2», и на самого Алексея, часто проводящего время с Лизой Субботиной за периметром. Как считаете, сможет ли Алексей Безус за счет своего ребенка и его мамы победить? Тигран Салибеков просит ему не завидовать из-за зарплаты в 450 тысяч рублей на Доме-2. Решил Тигран Салибеков поделиться сведениями о своем материальном положении с подписчиками, заодно приоткрыв тайны домовской кухни. Заявил мужчина в микроблоге, что получает 450 тысяч рублей зарплаты на телешоу и нечего ему завидовать. Никакой массаж столько не принесет, там еще и напрягаться надо. То ли дразнит Салибеков по примеру Вани Барзикова своих подписчиков, то ли злит Юлю Колесниченко, у которой возникли материальные трудности. И свой проект с автомобилем она вынуждена была свернуть. Что-то не сходится с математикой участника Дома-2 Тиграна Салибекова, раз он платит всего 50 тысяч рублей алиментов на старших детей. Или он имел в виду суммарный доход себя и жены Виктории Салибековой в одном из эфиров, уверяя, что у них все деньги общие. Тем временем Катя Колесниченко отказалась от родной сестры. У Юли Салибековой появились очень серьезные проблемы. Многодетную мать объявили в розыск, а все из-за того, что девушка отказалась приехать на допрос к следователю. Уже ни для кого не секрет, на бывшую Тиграна Салибекова завели сразу 2 уголовных дела, одно из которых по статье о клевете. Сама Юля льет слезы и записывает гневные сообщения для фолловеров и своего главного обидчика. Салибекова стыдит экс-любовника, которого ранее обвиняла в изнасиловании, уверяя, что он буквально не дает ей жизни и даже запугивает. При этом Юля матерится, оскорбляет и бывшего, и следователя, который устроил ей подобную травлю. И терпение, как видно, закончилось даже у ее родной сестры. Во время конфликта с родителями Тиграна Салибекова, которых Юля оскорбляла и устраивала на них травлю в соцсетях, Катя поддерживала сестру и демонстрировала активную позицию. Для Салибековой стало неожиданностью, что сестре не нравится хейт и негатив, ведь раньше они вместе ходили по ток-шоу, обсуждая Тиграна. И никаких моральных принципов у Кати несколько лет назад не наблюдалось. Катя Колесниченко публично открестилась от родственницы. Девушка уверяет, что не намерена репостить пропитанные негативом сторис Юли. Ведь давно решила, что в ее блоге не место мату, оскорблениям и угрозам в адрес других людей. Элина Рахимова облила водой Тиграна Салибекова в конфликте из-за конкурса «Открытие года». Теперь Салибековы стали врагами богини Дома-2. Также Рахимова продолжает натравливать Зараховича теперь на Тиграна.
Игорь Григорьев был крайне недоволен тем, что Элина Рахимова начала вмешиваться в дела его пары, показывая Кате Квашниковой видео с обнаженным Сергеем Хорошевым. Из-за этого у Игоря и Максима была потасовка, после которой Григорьев назвал Максима лохом и предупредил, что постоянно будет распускать руки, если Элина продолжит лезть в его личную жизнь. По мнению Игоря, Элина специально его злит и сталкивает лбами с Зараховичем, что выяснилось в эфире. После конфликта у Макса появилась личная неприязнь к Григорьеву. Максим заметил, что Игорь надел корону и считает себя выше других участников Дома-2. С этим Максим категорически не согласен, но есть и другая проблема. После истории с дракой Элина начала конфликтовать с Викой и Тиграном. Зрители телешоу считают, что Рахимова продолжает натравливать Зараховича теперь на Салибекова. А Максим уверен, что отстаивает свою девушку и готов разбираться с каждым, на кого ему укажет Элина. Подробности ситуации узнаем после выхода эфира 2 августа. Известно, как Тигран и Вика посоветовали Максиму переехать в мужскую спальню, после чего Рахимова поссорилась и с Салибековыми, и с Зараховичем. Но с Максимом она позже помирилась, так как у Элины цель выиграть конкурс открытия года. А Тигран ее основной соперник, то становится ясно, почему они скандалят на общей кухне. Явно недопонимание не из-за Максима, и не из-за Игоря, и не из-за поведения Элины, которая дружила с Салибековыми, а все из-за денег. В это время Игорь Григорьев и Катя Квашникова все-таки согласились обменяться телефонами и попытаться быть абсолютно открытыми друг для друга. Но надолго ли хватит им этой открытости? Также примирение между Григорьевым и Зараховичем не состоялось, зато Максим уже вместе с Рахимовой. Попытался Игорек в реальном времени достичь примирения с Максимом Зараховичем, ведь драку этих парней активно обсуждают зрители Дома-2. Поскольку неделя жизни с Катей Квашниковой в Большом Сите завершается, попытался Григорьев в ходе голосования на уход достичь примирения с Максимом Зараховичем. Надо возвращаться на поляну, а иметь врагами и Клаву Безверхову, и Элину с Максом как-то многовато для расчетливого Игорька. Не вышло, примирение между Григорьевым и Зараховичем не состоялось. Максим голосовал против Квашниковой, а Элина против Игоря. Еще и Катя не слишком теперь доверяет возлюбленному, найдя фото с девушкой в его телефоне. Зато пара Зараховича и Рахимовой теперь выступает единым фронтом, ночью помирившись между собой. Все-таки сложно будет Игорьку отстаивать свою любовь на поляне Дома-2, в этот раз после возвращения из Большого Сити. Выяснилось, что досталось Илье Ебарову после 5 лет брака с Настей Голд. Не получилось у Ильи долго строить из себя несчастного мужа, отвергнутого привередливой супругой Насти Голд. Он еще вещи на поляну толком не успел перевести, как влип в историю драки Максима Зараховича и Игоря Григорьева. Зато в эфире показали, что же досталось Илье Ебарову после 5 лет брака с Настей Голд, сфокусировав камеру на куче все тех же клетчатых баулов, с которыми год назад они уходили с проекта вдвоем. Про ни кола, ни двора у саратовского шансонье говорить не приходится. Но обида на супругу, не захотевшую с ним выяснять отношения под камерами, крепко засела у Ябарова в душе. Но привычка к провокациям и хранение компромата на всех и вся вошли у него в образ жизни, как в истории с видео, показанным Кате Квашниковой. Выходит, только провокационную информацию и нажил Ябаров в своем втором браке. Несмотря на перевезенные на поляну вещи, Илья Ябаров все-таки избегает объятия с Еленой Тепловодской. Он как будто боится стать к ней ближе, хотя и не скрывает, что Лена ему симпатична. Ведущая Нелли Ермолаева заметила, что Ябаров смущается, когда смотрит на Лену. Он с интересом с ней общается, но хочет остановиться на этом этапе. Или все еще ждет, когда Настя Голд позовет его назад. Поэтому и кольцо с руки не снимает. А заодно записал клип на новую песню. Если верить Ябарову, то он перевез часть вещей на поляну Дома-2 и сказал Насте Голд, что за остальными вещами приедет и его Лена. Неужели хотел вызвать у Насти ревность, но ничего не вышло. Сегодня выяснилось, что Ябаров начал морозиться от Лены под камерами, но Тепловодская не понимает, в чем причина показной холодности шансонье, но чувствует с его стороны заинтересованность.
Без камер Ябара в общении с ней прежний, на съемках ведет себя иначе. Как думаете, Ябаров использует Тепловодскую, чтобы вызвать эмоции у Голд, или не знает, как подступиться к женщине после нескольких лет брака? На подсознательном уровне объятия или поцелуи он считает изменой, ведь и на развод с Голд до сих пор не подает. Андрею Черкасову стало стыдно за гардероб своей жены. Кристина Ослина не перестает с каждой неделей все больше позорить мужа. Многие до сих пор припоминают выпускнице Дома-2 съеденную плаценту. А вот накануне выяснилось, что самому Андрею приходится едва ли не ежедневно краснеть за наряды благоверной. Сама Кристина поделилась модным луком и призналась, что семейные разборки случились у них прямо в лифте. Как оказалось, Андрей не оценил якобы крайне модный и современный образ жены. Более того, заявил, что ему стыдно выходить с ней из подъезда жилого дома на улицу. А вот сама Ослина в своем ярком летнем наряде не видит ничего странного, хотя подписчики уже встали на сторону бравого офицера. Последние убеждены, дурацкая шапочка на голове и ажурные носки в босоножке – это явный перебор. Саша Черно не смогла пройти мимо скандальной истории главной героини, которой оказалась певица Глюкоза. На собственном концерте Наталья Ионова появилась изрядно навеселе. Все было настолько плохо, что девушка даже не пыталась открыть рот под фонограмму и с трудом стояла на ногах. Неудивительно, что многие осудили звезду за такое аморальное поведение. Однако и защитники тоже нашлись. Так, к примеру, в числе последних оказалась экс-участница Дома-2. По мнению Черно, никто не вправе судить Глюкозу за подобное поведение. Ведь ни один человек не знает, что происходит у нее внутри. Саша также напомнила подписчикам, что многие из них выросли на песнях Натальи. Однако это оказалось слабым оправданием. Подписчики уже подкололи Черно, что в загулявшей Ионовой она просто увидела родственную душу. Тем временем антифанаты мешают обустроить быт Александре Черно после переезда. Пока Иосиф Оганесян болеет, его бывшая жена Александра Черно трудится не только ведением своих социальных сетей, но и обустройством жизни на новом месте. Из откровений бывшей участницы Дома-2 выяснилось, что помехи ей создают хейтеры, преследующие маму Стефана Оганесяна, в том числе и на новом месте жительства. Неужели Саше не помогли курсы от друзей Купина, Сахнова и Стрелкова, на которых они доказывали, что антифанаты помогают поднять активность подписчиков и обсуждений? Тем временем Кеннели Сайкс, с которой дружила Чернявская, выложила видео их совместного похода в караоке. Явно согласие своей бывшей коллеги по телешоу «Дом-2». Может, все-таки не хейтеры мешают Саше наладить быт и личную жизнь, а возлияние. И сожаление, что романтический ужин при свечах сорвался, раз уж сын Стефан сейчас находится под ее опекой. Вероника Лысковец возмущена поступком зятя, спасшего Виталия Изилаева от ухода с проекта. Новый повод для трений в клане Салибековых возник на поляне Дома-2 во время очередного естественного отбора. Голосование во многом превратилось в сведения личных счетов между участниками и стало предметом раздора между Вероникой Лысковец и ее зятем. Как стало известно от сотрудников Дома-2, поставляющих новости со съемочной площадки, Виталий Изилаев чуть не покинул проект, но его спас Тигран Салибеков. Такой поступок зятя вызвал недовольство со стороны Вероники Михайловны, что и привело к конфликту в семье. Все это нам покажут в эфире 3 августа. С одной стороны, чем так уж мешает Виталий Изилаев своей бывшей симпатии на телестройке? Неужели обманом об интиме с Алиной, которая так хотела задержаться на проекте? С другой стороны, должен ли Тигран Салибеков, чутко улавливающий желание руководства, идти на поводу у собственной тещи? Или зреет недовольство друг другом у Тиграна и Вероники и просто нашелся повод его выплеснуть? Ну и главной новости. Самый возрастной участник Дома-2 опозорился в постели. Недолго Виталий Изилаев пытался очаровать замужнюю мать Виктории Лысковец. Уже ни для кого не секрет, великовозрастной ухажер переключил свое внимание на новенькую Алину. Правда, и тут мужчина потерпел сокрушительное фиаско.
Парочка успела заселиться и даже немного поволшебничать. Правда, по поводу последнего Виталий и Алина всем солгали. Девушка вынуждена была прикрыть горе любовника ради того, чтобы продолжить участие в телепроекте. Как оказалось, в постели у великовозрастного Изилаева случилась осечка. К слову, на лобном Виталию все же пришлось признаться, что у него начались определенные проблемы в интимном плане. И хотя это не было озвучено вслух, всем очевидно, что мужчина в этом не дотягивает. Так стоит ли Виталию оставаться на проекте и искать себе невесту? Или каждый купец найдет свой товар?